Всем добрый день! Хочу вам сделать обзор на печку Nordflam Arica. Печь 12-киловаттная. По заявленной мощности, скорее всего, так оно и соответствует. Сама печка, наверное, симпатичная, чтобы кому как нравится. Хочу сказать, что так все нравится. Есть один очень неприятный нюанс. Невозможно подкинуть во время горения, чтобы дым не выходил в помещение. Для того, чтобы это сделать, необходимо проделать очень интересную манипуляцию. И то до конца не факт, что это получится. И я вам сейчас это покажу. Нужно полностью открыть вот эту задвижку до конца, полностью закрыть поддувало. Только после этого вы можете начать подкидывать, и то маленькую щель, это должно составлять. А происходит это, товарищи, вот таким образом. Берем заготовку. Одеваем перчаточку во избежание ожогов. Открываем. И вот такую щелочку, опа, и закрываем. Если не успел, то дым проникает наружу. Если кто-то мне хочет сказать, что хреново сделан у тебя воздуховод, да вы знаете, я тоже так думал вначале, а потом нет, понял. Смотрите, просто прямоток, высота 7 метров, тяга сумасшедшая. Если открываешь, то труба гудит так, что можно орган подключать. Так что это само устройство печки. Если открыть чуть больше дверь, хотя бы на 45 градусов, то весь дым повалит вовнутрь. И это очень-очень неприятная ситуация. А в остальном печка, да, нравится. Нравится, как в интерьере смотрится. Нравится, как по количеству выделяемого тепла, которое она отдает, она, скорее всего, оправдывает заявленные свои 12 киловатт. Объем помещения, вот то, что вот видите, второй свет вот там, то есть высота потолка 7 метров, приблизительно составляет 250 кубов, если в кубах посчитать, да. Плюс комнаты, которые находятся с другой стороны. При открытых дверях тоже все достаточно быстро отапливается. Температура у нас в данный момент, когда мы приехали сюда, еще не было протопки сделано никакой. На улице было днем +1, 0, а ночью -5. Протопили мы в течение 5-6 часов. Дом набрал температуру приблизительно, где как, соответственно, да, наверху там теплее, где-то около 26 градусов было, а внизу где-то 22 градуса. То есть вполне адекватно отдает тепло. Но вот эта ситуация с подбрасыванием в процессе горения очень-очень напрягает. Саму топку в процессе длительного горения делаю таким образом. Саму заслонку закрываю приблизительно градусов на 20, она открыта, не больше. Соответственно, получается плавное горение. Печка постоянно поддерживается в горячем состоянии, и она очень хорошо отдает тепло. Постоянно хорошо идет, прям, знаете, вот чувствуется, вот даже сидишь и чувствуется, как вот поток идет, вот этот теплый поток воздуха на тебя надвигается. В этом процессе можно еще вот супчик сварить, мы варим иногда, пробовали, по крайней мере. И чайник у нас все время горячий, очень удобно. Все, что я хотел сказать. Всем всего доброго, до свидания.